Ну что, мои рыбоньки, мы на поляне, уже сложен костер, сейчас мы будем его кормить. Сейчас я посмотрю, можно ли переключить. Можно, о, замечательно. Вот мы кормим костер сейчас всякими вкусняшками. Вот уже начали тут колбаску складывать. Тут вот всякие печенюшечки, да, конфетки. То есть все складываем без оберток, потому что духи, они не едят конфеты в обертках. Вот мой бубен волшебный. Вот. То есть сейчас я установлю, мы подожгем и вперед. Только бы хватило зарядки, и только бы вообще хватило интернета и энергии у телефона. Потому что, к сожалению, я не знаю почему, но иногда не хочет тут показывать прямой эфир вообще никакой. Поэтому как-то мне вот очень хочется показать, потому что я никогда не показываю. Сейчас на капот на машину поставлю. Ой, кажется, переключила. Вот. Не хочется, чтобы было всех нас видно. Да. Ой, так и будет, если падать. Так, сейчас я его пониже поставлю. Ну-ка. Вот, видно. Потому что в прошлый раз тоже пыталась снять прямой эфир. Вы оставьте мне там тоже. А у меня то телефон упадет, то только ноги снимает. В общем, короче, ничего не получилось. Вот, поэтому я хочу, чтобы в этот раз было видно. Конечно, я постараюсь передать энергию, постараюсь передать всю эту прелесть. Не знаю, как получится, потому что передать вот этот вот лес, вот это все волшебство просто невозможно. Вот. Ольчка, привет. Правильно, нефиг дома сидеть, надо на меня смотреть. Слушай, Мать, Ау. может я буду Да, снимать, да, да. чтобы мне не попадать Да, вот да, в да, кадр? да, Пизду. да. Чё, Снимай. давай ты, может, на Ну паузу давай, я поставишь, сейчас не на паузу, всё сейчас я сделаю, просто пока буду показывать лес, а ты, пожалуйста, можешь спокойненько. Вот, просто меня попросили, чтобы не было видно в кадре человека, поэтому мне предстоит немножко вам попоказывать лес. Я показывала уже там, видео снимала. Вон, оказывается, тут у меня гнезда кругом. Покажу сейчас вам свою березку. Береза в этом году интересная такая. Я как-то на нее даже внимания никогда на эту березу не обращала. Она, оказывается, двудомная. На ней вот одна ветка растет с шишечками, с этими семенами. А остальные все без семян вообще были. Такая интересная. Вот, но она прямо выше и выше с каждым годом. Когда я начинала сюда ездить, она прям маленькая такая была. Мы на нее завязываем ленточки. Это наше такое шаманское дерево на этой поляне. Вот, но я не знаю, кому мешает. Постоянно кто-то эти ленточки у меня срывает, отвязывает, на поляне гадит, делают все, что угодно, лишь бы только вот пакостить. Нет, я тебя не снимаю, не переживай. Вот. Так что вот так вот. Тут вот мой. Интересно, мне тоже трава понравилась. Я ее нафотографировала, потом постепенно буду выкладывать траву. Вообще так сегодня прям круто. Собаки тут бегают, следов столько. Ну, посмотрите, какая трава вообще, все такое. Прям вот реально круто. Мне так понравилось. Деревья все в инии. Прям вот все в инии, такое все классное. Вот. Поэтому как-то вот у нас. Давай поджигай. Все, сейчас мы зажгем костер. Ну так вы покормили, все достаточно. Все, сейчас я костер подождем. Ну вот сегодня как-то девочки, не знаю, кормили. Бабушки кормили костер. Я его кормила молочком. Вот. В общем, мы начали поджигать. Сейчас он немножко разгорится. И задобренные духи
будут кушать. Значит, что интересно, да, вообще вот в этих кострах, то есть, ну, кажется, что все очень обыденно, очень обычно, всегда все одинаково, костер горит, я в бубен стучу, но на самом деле я ставлю разные же задачи, да, для работы. Я использую не только костер, допустим, шаманский, еще я работаю космоэнергетикой, зороастризмом. Есть каналы в космоэнергетике, есть космоэнергетический зороастризм, это называется. Мы работаем с духами огня, с птицей счастья, мы работаем по роду вот с эгрегорами, с различными, да, и плюс шаманские духи, шаманские какие-то практики, приемы. И все это дает тот результат, который люди просят. Ну вот костер начинает разгораться. Сейчас я переключу на костер. Ага, вот он, костерчик, все, держи. Перед тем, как костер зажигать, мы кормим еще поляну. Поляну кормим крупой, призываем духов леса, призываем духов рода. Сейчас я призываю духа огня и буду работать.
сейчас в костер, выдыхаем все злое, больное, ненужное, все, от чего вы хотите избавиться. Вдох носом, выдох ртом. Вдыхаем. Вот. А я работаю с ними по чакрам для того, чтобы лучше их прочистить. Выдыхаем, выдыхаем. Выдыхаем сейчас болезни малого таза. То есть болезни, какие могут быть прикреплены к первой чакре. То есть это болезни ног, это артрозы, артриты, это различные заболевания костей и суставов, да, как просто костей, так это забедренных, допустим, и коленных, и всяких мелких суставов на ногах, да. То есть все связки, все сухожилия, органы малого таза, это гинекология, это мочевыделительная система, это толстый кишечник, это петли тонкого кишечника, которые попадают в малый таз, это кости малого таза, да, то есть это брюшина, это мочевой пузырь, это мочеточники, вот это входит в первую чакру. Когда мы вот так выдыхаем, то идет исцеление, очищение вот этих вот органов. Вторая чакра — это тоже органы гинекологические, тоже кишечник тонкий, толстый, да, вот. То есть это матка, шейка матки, придатки, трубы, яичники. Желудочно-кишечный тракт — это третья чакра, да, то есть третья чакра — это что у нас? Желудок, кишечник, пищевод, печень, поджелудочная железа, тонкий кишечник и почки. Они как ко второй, так и к третьей могут относиться, потому что вот этот уровень. Ну, почки больше ко второй я отношу, потому что очень много как бы бывает различных привязок вместе половых сил, больше ко второй чакре. А к третьей чакре я почки отношу тогда, когда вижу, что очень много всяких привязок к страхам, к различным сущностям, которые вызывают тревожность, вызывают нестабильность психологического состояния. И эти сущности очень часто вызывают депрессии. Вот. А желудок — это полый орган, он пустой, да, и в нем тоже бывают скопления различных энергий, которые вызывают психическую, психологическую нестабильность. Не зря язва желудка бывает открывается именно от того, что у человека происходит какой-то стресс. Четвертая чакра — это сердце, это легкие, это трахея, то есть это те органы, которые прилегают вот к этому уровню. Это руки, это также суставы на руках, это также мышцы, связки, то есть все, что есть, да. Вот. И пятая чакра — это щитовидка, это горло, это все наши коммуникации с миром. Вот. И также я ее вычищаю. Вот. Голова, да, то есть голову я тоже чищу на костре, чищу энергетику. Этот метод позволяет снизить артериальное давление, у кого проблемы с давлением. Вообще вычитала, случайно для себя, гипертоническая болезнь раньше была, а сейчас называется артериальная гипертензия. И говорила, как же гипертензия какая-то, ой, сейчас не вспомню. Короче, вот этого названия сейчас уже как-то особо и нету. Гипертонической болезни как таковой. Пыталась по психосоматике разобрать эту гипертонию по роду, и что-то как-то пока еще не увенчалась успехом, но накопала говна, как всегда, много, вот, и поэтому буду дальше разбираться. Скоро начну всех копать на психосоматику и на всякие болячки. Вот здесь есть привязка к первой чакре, привязка к миру мертвых. То есть, когда я закрывала лицо платком, я работала на ту тему, чтобы освязать привязки, которые есть к миру мертвых. Это называется некротические привязки в эзотерике. И вот здесь есть привязка, я сейчас ее просто поджигаю, потому что я с той стороны как бы снизу обрубила, а с этой стороны осталось. И вот я сейчас буду
поджигаю эту привязку, чтобы не было оттока в мир мертвых энергий, которая есть у этой женщины. Вот это моя мама. Так, это я уже просто для тех, кто не знает, женщиной называю. Вот. Вот, значит, смотрите, после того, как я полечила компанию всю, да, то я обычно начинаю ходить, водить народ против часовой стрелки, вокруг костра, либо по часовой стрелке. То есть, когда мы идем против часовой стрелки вокруг костра, то мы сбрасываем энергию негативную в огонь. Когда мы идем по часовой стрелке, мы набираем энергию. Вот. Ну, сейчас вот еще немножечко, минут 5. Просто Кость показывает, как костер горит. А я буду учить потихонечку.
поставить его, вот эту вот штуку. Не понял. Просто поставь где-нибудь здесь, чтобы... Подальше чуть-чуть, потому что жарковато.
Костюм догорает. Как бы еще 5 минут я поработаю для вас на бубне. Просто чтобы послушать звуки, дочиститься и снять какое-то напряжение, какое у вас может быть есть. До скорых встреч. С вами была Ахмерова Елена. Пока-пока. Так. Спасибо всем, кто был. Всем была очень рада. До свидания. До новых встреч.